знаешь, почему пилоты Формулы-1 не могут чихать во время гонки? Дело не в самоконтроле, а в физике. Во время гонки на тело гонщика давит перегрузка до 5G. Это значит, что на грудь буквально давит 5-кратный вес его тела. При такой нагрузке легкие просто не могут резко вдохнуть, поэтому чихнуть физически невозможно. К тому же внутри шлема подается фильтрованный воздух под давлением, который высушивает носовые пазухи и снижает вероятность раздражения слизистой. Но если вдруг чих все-таки случается, это настоящая катастрофа. Ведь гонщик не может вытереть шлем внутри, и слизь может остаться прямо на стекле шлема на всю оставшуюся гонку. Вот почему для пилотов Формулы чих страшнее дождя. Понравилось видео? Ставь лайк и подписывайся на Car Facts в Telegram, там самые странные и редкие факты из мира Формулы 1.